Вот решил купить в магазине розетка видеорегистратор. Вот автомобильный видеорегистратор. Сейчас я его аккуратно открою, так как покупался он для подарка. Вот, пожалуйста, есть гарантийный талон. Сам видеорегистратор. Сейчас я его выму. Ну, это, так сказать, из дешевых, как бы, самый такой неплохой видеорегистратор, судя по отзывам. Вот да, вот такой есть экран у него. Здесь у нас прячется батарея. Сейчас попробую открыть. Вот, кстати, нокиевская батарея. Распространенная, надежная. Очень приятно. Туговато еще все открывается, закрывается. Вот, кстати, я случайно нажал на вот эту кнопку, которая включает, в общем-то, регистратор. Ну, пока здесь нет карты, то записывать в принципе некуда. Сюда вставляется карта. Карту я тоже купил в магазине Розетка. Ну, у меня был адаптер, поэтому я просто ее в свой адаптер вставил. Ага, не хочет так пальцами. Надо подтолкнуть. Оп, все замечательно. Ну, меню и все кнопки показывать не буду, это определенное время занимает. Ну, кто хочет, тот может спокойно себе в Ютубе найти инструкцию как она работает. Вот USB-вход, через который можно зарядить, насколько я помню, камеру, и через который можно просмотреть, что на ней находится. Инфракрасные диоды, которые дают возможность в сумерке улучшать картинку. Ну, сама картинка, в общем-то, Неплохая. Так, я его выключу. Красивенький такой. Что же у нас идет в комплекте? Так, смотрим. Комплект. Присоска на стекло. Оп. Вот такая присоска на стекло. Зарядка. Зарядка от прикуривателя. Кабель довольно-таки длинный, что очень радует. Вот, пожалуйста, кабель для того, чтобы подключать к компьютеру через USB. керівництво користувача украинскую мову. Основные функции здесь описываются. Но ну, опять же, повторюсь, в YouTube можно найти видеоинструкцию. Очень подробную люди делают. Я до того, как купить, просмотрел. Очень интуитивно понятное меню. Очень приятная цена в розетке. Естественно, как бы плюс обслуживания понравилось. Ну, гарантия, пожалуйста, оформлена. Есть все. Ну что ж. Как обычно, все на высоте. Спасибо розетке. Пока сказать больше нечего. Всего доброго, всем удачи.